Всем доброго времени. Меня зовут Елена. Я хочу оставить отзыв о вебинаре Алены Полынь «Ветер в магии». С ветром я довольно давно работаю, поэтому вебинары тоже. Поэтому у меня опыт накопился. Особенно по теме зазывов и работе с веером, который здесь дается. Также здесь информация о перьях и тонкостях работы с ветром. С ветром можно звать все что угодно и кого угодно. Вот здесь вот есть небольшое превью, обзор, демо-версия, по которой можно понять, хотите вы эту конференцию или нет. Но я думаю, что работать с ветром любой уважающий маг должен, так как это одна из стихий, необходимая в жизни. Я отсюда использую в основном ритуалы работы с веером, с перьями ворона на зазыв и заклич денег. И работает моментально. У меня с ветром вообще связь наработана. Фу-фу. Очень хорошо работает в плане того, что деньги приходят в этот же день после ритуала. Ну как они приходят в виде заказов. А так как я творческой специальности, мне по ветру самое то кличить деньги, заказчиков, какие-то проекты интересные, информацию мне нужную. Благодаря этой конференции я очень хорошо попрактиковалась именно в работе с веером. И пока что я даже малую часть использую всех ритуалов, которые... Вот, кстати, энергетический массаж лица раковины. Я его тоже использую. У меня тут даже раковина на рабочем столе. Очень помогает, расслабляет. И, кстати, омолаживает. Тут много именно аспекта как для женщин работа, но для мужчин тоже подойдет, для ведунов. Здесь просто особенность в том, что веером могут работать только женщины, как и веретеном. Еще здесь дается ритуал при застое в жизни. Вот видите, тут список. Я пока не использую, у меня застоев нет. Слава богу. Я думаю, что немного я вам рассказала про ветер. Потому что я повторю, что я использую в основном ветер для заклички информации и нужных событий себе. Для очищения я люблю работать через огонь или воду. Вот я считаю, что такой вебинар займет достойное место среди обучающих вебинаров любого практикующего магию. А магия стихий – одна из основных. Поэтому я благодарю Алену Полынь за то, что дает и базовые знания о работе с ветром, и глубокие знания. Потому что через ветер можно поменять свою жизнь полностью, даже работая только со стихией ветра. Любой вебинар, который Алена Полынь дает, насколько я уже поняла за все годы работы, можно заниматься по одному, по нескольким, получить все желаемое. Просто все, кто обучается у Алены Полынь, знают, что хочется еще новеньких вебинаров, что-то новое изучать. И поэтому хочется сразу все. И вот ветер магии, я считаю, что он должен быть у всех, кто понял, что обучение у Алены Полынь именно истинное обучение магии, которого нигде не найдешь, и никто вам такого знания не даст. Только на сайте Империи Сильнейших Ведьм. Я благодарю силы, что привели меня сюда. И да пребудет сила с Империей Сильнейших Ведьм воистину.